Здравствуйте, Луиза. Поздравляю вас со вторым местом. Вы довольны сегодняшним результатом, такой погоду и местом? Спасибо большое за поздравления. Честно говоря, улучшила свой личный рекорд на полумарафоне всего лишь на 7 секунд. Я недовольна погодой. Мне с погодой не везет. На петербургском полумарафоне дождь был в этом году, в том году снег был. В Москве тоже снова дождь. Я очень расстраиваюсь из-за погоды. Не везет. Ну, может, потом повезет и выиграете сразу. Да, очень надеюсь, что повезет с погодой, и я, да, выиграю. Какие ваши планы? Планы? Честно, не знаю пока. Все, у меня старты закончились бы на этот сезон. Все. А будете посмотреть на классические дистанции, нет? На классике не будете? Честно, не знаю пока. Думаете пока, да? Да. Вот тогда вам желаю успехов, новых достижений, все-таки, чтобы была хорошая погода, вам везло, и новых личных рекордов. Да, спасибо огромное. Хочу уже хорошую погоду, да. И хорошего отдыха вам, отдохните немножко. Спасибо большое. Спасибо вам большое, удачи. Спасибо.